Вітаю, Студія, Мене звати Ольга Гвоздецька. Яскравий спалах у небі побачили вночі мешканці кількох областей України. Попередньо відомо, що над центром та південним сходом країни згорів метеор. Нібито так принаймні стверджують українські змі. Подію бачили жителі Харківщини, Сумщини, Полтавщини, Запоріжжя та Дніпра. Більше про астрономічну подію спитаємо в такого спікера Юрій Горбаньов, співробітник Одеської астрономічної обсерваторії на зв'язку з лайв студію. Пане Юрі, вітаю вас. Дякую, що долучилися. Да, добрий день. Добрий день. Я зап... я сказала про те, що це метеор. Я послалася на українські змі. Попрошу вас підтвердити або спростувати цю інформацію. Ну, почнемо з термінології. Такое явлення, которое наблюдалося многими жителями України, воно називається політне явление. Полит. А метеор це мелка частиця і. И... там доли секунд, и эта пылевая частица сгорает в атмосфере. А болит – это более крупное тело, оно может и десятки метров быть в диаметре, это как бы называется метеороиды. Они двигаются в Солнечной системе с космическими скоростями. Это порядка 11-72 километров в секунду. И при влете в атмосфере происходит явление, которое называется болит. Иногда говорит, вот это падение метеорита. Нет, пока об этом нельзя говорить. Почему? Потому что не каждое болитное явление заканчивается падением метеорита. Но это возможно с некоторой долей вероятности и зависит это от размера этого объекта, угла, под которым оно входило, скорости самого состава. И тогда о, остается некий шанс, что мелкие фрагменты долетят до поверхности Земли. Я вот могу продемонстрировать, как выглядит метеорит. А это метеорит с какого часу и с какого момента, периода и ситуации? Какая его история? Да. А, ну, я сейчас расскажу. Этот метеорит выпал а в в 1947 году, в феврале месяца, в дальневосточной тайге. Я был тогда, когда принимал участие в экспедиции, мне было там 19 лет, я писал дипломную работу по этой теме. И вот эти экземпляры были мной найдены в Дальневосточной Тайге. Но там 10-метровый метеороид, который неоднократно разрушался в атмосфере, и вот эти вот осколки э, долетели. А самые крупные образовали кратерное поле. Вот в одном из них я оставил палатку, 6 метров глубиной, 26 диаметров, самый крупный. И вот один из экземпляров именно свала этого кратера. Но это достаточно редкое э, астрономическое явление, хотя вот падение в Челябинске, оно ну, было... Такого ж порядка. Пан, пане просто... Юрію, а от метеорит, і цей метеорит, який ви показали, обидва фрагменти вони який хімічний склад мають? По хімічному складу ми можемо уявляти, звідки він летів, і що там, де він зароджувався? вот да, цей іменно метеорит це железно сплав. сплав. В принципі, метеорити бувають железними, каменними і железно То есть, и э, это есть отдельная наука, которая изучает химический состав и определяет происхождение, эволюцию Солнечной системы. Ну, метеориты — это как бы э, предвестники э, тех событий, которые были миллионы лет э, назад. Вот. И, в принципе, даже можно э, ним определить, в какой части Солнечной системы они прилетели, кому принадлежали, ну и так далее. Но угу. вот, что касается болидных явлений, в прошлом году похожее явление, ну с меньшей энергетикой, было наблюдалось под Киевом. Это явление, ну вот первые известия мне пришли из Днепропетровска, с Харькова. Такие явления, метеоры и болиды, наблюдается специальными агрегатами метеорными патрулями, то есть когда патрулируется в непрерывно небо. Но, к сожалению, наши станции сейчас не работают, а более того, вот в Харькове, где работает мой ученик и создал там метеорный спектральный патруль, а Чугуевская станция разрушена оккупантами. То есть это все нужно будет восстанавливать. Что еще могу сказать? Ну, вот эти объекты, когда они влетают, они теряют скорость, но все равно это космические скорости. 8 километров, 6, 5 километров в секунду. Ни одно ПВО мира пока не может перехватить такой объект. И если бы такой объект был очень крупным, ну, километровым, например, ну, это представляло бы опасно. А здесь было ли падение? были ли осколки, выпали ли на поверхность. С некоторой долей вероятности можно утверждать, что да. и ну, К сожалению, искать это сейчас не представляется возможным. Ну и очень сложно такие мелкие фрагменты. Но оно, что можно сказать? Значит, было дробление, и это говорит о том, что и еще то, что наблюдалось сразу в таких далеких областях, то есть Сумская, Харьковская, Днепропетровская, Запорожская, даже в Белгороде, в Белгородской области. Видно. То есть это где-то произошло на границе вот этих областей. И вот это была, значит, достаточная высота. Ну, то есть порядка 15 километров. Ну, пока трудно. Вот сбор вот этих видеорегистраторов, информация с них, да, видеофильм по ним астрономы восстанавливают траекторию и вплоть до того, что можно посчитать орбиту, откуда прилетел этот объект. Вот. Но это предстоит собрать. Такая работа проводится. Собрать, и если будет достаточно материала, то это будет интересно. То есть, если раньше все видели только глазами, либо только специалисты, то сейчас даже просто случайно камера была повернута, или человек просто поднял мобильный телефон и это все заснял. То есть он надеется, что какую-то информацию мы еще получим больше. Ну и после а того, Юрию... он в этой сфере. Пане Юрію, а чи важливо взагалі е, для пересічних українців, для людей, які не є е, вченими, не мають стосунку до астрономії? От е, отримати цю інформацію. От для нас людей, які зараз живуть у стані війни, всі злякалися вчора. Хто побачив цей спалах, подумали, що це вибух ракети або збиття дрону, е, бо спалах був дуже яскравий. Але кажуть, ніби тобі без, без звуку, не було звуку вибуху при цьому. Е, для нас важливо зрозуміти природу таких явищ, і що ми з цього можемо ну, додатково ще дізнатися для себе. Mm. Значить, по поводу звукових явлень. Такі явлення теж справаються звуковими ефектами. Очень это похоже на как едет поезд. А, поїзд. Але не, не всяке валідне явлення справедливость та цим звуками. Нужна, щоб висота була. ниже. Это бы видели только там в Одесской области. А здесь видели очень много областей, значит это большая высота. И звук просто не дошел, не был слышен. Только специальной аппаратурой можно было зафиксировать. Теперь по поводу того, что, ну, во-первых, интересно все знать с точки зрения фундаментальной науки. То есть мы хотим знать, как произошел этот мир, как он развивается, ну и так далее. То есть, в принципе, это этим и занимается наука. И наука дает нашим людям информацию о том правдивую, никакие там не космические пришельцы или еще что-то. Вот, ну и вот именно это болидное явление не представляет опасности. Второй аспект – это будущее. Эти метеоры и полиды, ну, вот эти, метеороиды, которые движутся в космосе, будут представлять опасность для космических аппаратов, для развития цивилизации. И изучение вот этих э, э, потоков, ну вот Одесская обсерватория занимается этим с 1957 -го года. Были построены специальные станции, которые проводили. проводили. И вот до, до войны, так сказать, это информация, которая собирается годами по ней восстанавливается вся вот эта картина. Для того, чтобы те астронавты, которые полетят исследовать тот же Марс и так далее, знали, что есть опасность и как ее лучшим образом избежать. Есть, даже такое прикладное э, есть применение вот, наших знаний. И то, что... Пане Юрию, это другому... далеко майбутнее, такая себе, ну, можна сказати, футурологія, але в практичному пласті. А от знаєте, щось поближче до нас? Е, попрошу вас прокоментувати. Теж медіа українські пишуть, що саме на початок травня припадає пік метеоритного потоку аквариди, і на саме на 5 травня пік-пік припадає. Е, одесити зможуть поспостерігати його. Я розумію, що це не дуже буде небезпечно, якщо лунатиме е, тривога, але якщо буде тихо і спокійно подивитися, і буде ясне небо. Ми зможемо побачити оці. Зерки, что падают, и загадать наибожественнее желание? Да, конечно. Вообще, Землю непрерывно бомбардируют вот эти частицы. Эти метеорные ради, они встречаются с атмосферой Земли и видны как метеорные потоки. Множество за короткий промежуток можно увидеть, но метеоров. для этого достаточно выйти и посмотреть, ну, в данном случае, южную часть, так, чтобы охват был большой, и увидите это явление. Связано ли оно с этим болидным явлением? Я сомневаюсь. Потому что это чисто метеорный рой кометный, мелкой пыли. Там нету больших фрагментов. Хотя, конечно, если мы восстановим орбиту, и она будет схожа с орбитой, которая породила, ну, у метеорного потока такой же, то тогда можно будет сказать, что там есть крупные. Это, конечно, интересно. Ну, а так, в принципе, это ну, случайное совпадение может быть. Я дуже вам дякую, що ви приділили нам час. Дуже дякую, що увімкнулися. Юрій Горбаньов, співробітник Одеської астрономічної обсерваторії, був на зв'язку з лайв студією. Нічне астрономічне явище було безпечним для українців. Одесити цього не бачили. Ну, у нас було інше шоу вночі. Бачили переважно на Харківщині, Сумщині і навіть Белгородчині. Все інші інші жарти прибираємо. Їх дуже багато в мережі. Ви напевно вже бачили. Щодо, до речі, висадки на. инопланетян також. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьома.